Hear the strong beat of my weak heart. This is a lie to see. Всем доброго вечера, с вами Хана. Обсуждаю на своем канале все, что только возможно и что, быть может, не совсем возможно представить. Сегодня я несколько припозднилась, но тем не менее тема у нас на сегодня немного об унесенных ветром. Что ж, шикарно написанное произведение, отличный язык, живописный такой, вкусный, моментально запоминающиеся персонажи. Неважно, главные ли это персонажи или второстепенные, их либо любишь, сопереживаешь им, либо искренне ненавидишь. Очень профессионально написано, претензий к этому никаких нет. Но почему же я все-таки решила поговорить с вами об этом произведении? Потому что я как раз читаю эту книгу впервые. И есть то, мимо чего я пройти уж никак не смогла. Фильм я просматривала неоднократно. Как и многие из вас, я думаю, я полюбила его за прекрасно подобранных актеров, их игру, за извилистый сюжет, хорошо отображенную атмосферу 19 века и за душещипательную музыку. Заметила, что немало молодежи восприняло страстную любовь между Скарлетт О'Хара и Реттом Батлером как что-то само собой разумеющееся. То есть безумно красивую, живую и многим желанную. Ту любовь, о которой, как молодежь говорит, стоит мечтать. Уж непременно стоит. Как к этому отношусь я лично? После прочтения половины книги «Унесенных ветром» пришла к выводу, что любовь эта никакая не прекрасная, как некоторым думается. Почему же? Ну, во-первых, мне бы не хотелось включать поведение Скарлетт в эталон чего-то по-женски идеального. Я думаю, стоит отметить, что она не божий одуванчик. Как, впрочем, и Ретт Батлер, которого она вскоре полюбила. Я не хочу сказать, что они 100% отрицательные персонажи. Нет, они во многом были просто отражением той эпохи, в которой они жили. Одна женщина как-то сказала, что обыденность никому не нужна в фильмах или книгах, что, по ее словам, невозможно написать ни одно произведение, хорошее произведение, в котором не было бы каких-нибудь душераздирающих историй. Я так не считаю. В то же время я не говорю, что нужно изображать все так, будто бы все люди в раю, в белых ангельских одеяниях и плывут по миру с невинной улыбкой на лице. В общем-то, да, чрезмерная слащавость и бытовуха действительно всем наскучит. Просто одно дело приключения, которое находится за пределами того места, в котором персонажи существуют, то есть их круга семьи. Другое дело наоборот. Не стоит напирать на лютую Санту-Барбару, особенно в кругу семьи персонажа. Реальные люди, благодаря этим драматичным произведениям, настолько привыкнут страдать, что будут сбиты с пути и действительно не поймут, как действительно стоит жить. Как хотя бы стоит стремиться к этому. И это, конечно же, не в обиду автору «Унесенных ветром». Нужно понимать, что это люди, которые не родились такими, а стали в силу окружения, то есть общества, в котором они жили. Для меня же самые лучшие, то есть положительные персонажи этого произведения – это мамушка и Мелани. В мамушке меня порадовали харизматичность, жизнерадостность и чувство собственного достоинства. Мелани – проявление искренней чистоты. Блаженная, конечно, но очень добрая, отзывчивая, при жизни пытающаяся положительно влиять на судьбы людей. Я также говорю, что не стоит брать полный пример с мамушки и Мелани, даже если они вам понравились так же, как и мне. Но если их сравнивать с Реттом или, например, Скарлетт, то они, конечно же, более приятны глазу, чем последние. Что положительного я могу наблюдать у Скарлетт, так это постепенная зрелость в дальнейшем. Умелое использование хитрости, несомненная храбрость и умение выдерживать трудные периоды в своей жизни и в обществе своих родных и близких. Она очаровательна, не спорю, но это скорее врожденное, чем приобретенное.
Ред, если что, на секундочку, отличался похожими качествами. Однако авантюризм зашкаливал. Хотя, несмотря на это, мы увидели, как он, Ред Батлер, проявил огромное уважение к Мелани. Скарлетт, кстати, это не на шутку рассердило, как мы могли заметить. Во всем остальном Скарлетт была страшной эгоисткой, распущенным манипулятором, жадно любящей деньги, инфантильно считающей себя центром мира и впоследствии вынужденно увлекшаяся алкоголем. Помню, даже Маргарет Митчелл ее как-то осуждала. И это писатель, заметьте, тот самый создатель «Унесенных ветром». На самом деле, это произведение – трагедия того самого времени. Поэтому не стоит мечтать о всем том, что там происходит. Намеренно пробуждать в себе душевные страдания. Как будто жизнь прекрасна лишь от того, что в ней есть нескончаемые удары судьбы. Я думаю, если уж наблюдать за несчастьями героев, то стоит не хвалить или осуждать их, а на них учиться мыслить по-взрослому, видеть, как уж точно не стоит поступать, помнить, что ты в этом мире не один, и Вселенная не крутится только вокруг тебя. Что ж, на этом все. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Если вам понравилось это видео, не забудьте подписаться, поставить колокольчик и ждать новых выпусков. С вами была Ханна. Еще увидимся. Пока-пока.